Это очень печально. Такими были последние слова известных атеистов перед смертью. И то, что они сказали, вас шокирует. Послушайте внимательно. Я не знаю этого парня, но это Цезарь Борджиа. Он атеист. Кому-нибудь знакомо это имя? Да, он атеист. И послушайте, вот его последние слова. «Пока я был жив, я заботился обо всем, кроме смерти. Теперь я должен умереть. Я не готов к смерти». Сэр Томас Скотт. Некоторые из вас, несомненно, слышали это. Внезапно ему стало плохо, и он закричал. До этого момента я думал, что нет ни Бога, ни ада. Теперь я знаю и чувствую, что есть и то, и другое. И я обречен на вечные муки по справедливому приговору Всевышнего. Вольтер. Кто-нибудь узнает это имя? На смертном одре он сказал: «Я не глотал ничего, кроме дыма. Я травился благовониями, от которых у меня кружилась голова. Я покинут Богом и людьми». Своему врачу он сказал: «Я отдам вам половину того, что у меня есть, если вы дадите мне еще 6 месяцев жизни». Врач сказал ему, что это невозможно. Он ответил: «Тогда я умру и пойду в ад». Последние слова. Самые последние? Я не знаю, но он сказал это на смертном одре. Дэвид Хьюм. Возможно, вам знакомо это имя. На смертном одре он сказал: «Я в огне. Точка». Сэр Фрэнсис Ньюпорт, глава английского атеистического клуба. «Вам не нужно говорить мне, что Бога нет, потому что я знаю, что Он есть, и что я нахожусь в Его присутствии. Вам не нужно говорить мне, что ада нет. Я чувствую, что уже падаю в него. Несчастные, прекратите свои пустые разговоры о том, что для меня есть надежда. Я знаю, что потерян навсегда. О, этот огонь! О, невыносимые муки ада! О, если бы я мог прожить 1000 лет в огне, который никогда не угасает, чтобы заслужить милость Божью». Он мечтает о чистилище, где он действительно бы мог заплатить за свои грехи и снова соединиться с Богом. Но это бесплодное желание. Миллионы и миллионы лет не приблизят меня к концу моих мучений больше, чем на один несчастный час. О, вечность, вечность навеки, навеки! О, невыносимые муки ада! Французский король Карл IX, который вырезал гугенотов, он сказал: «Во сне и наяву я вижу перед собой изуродованные тела гугенотов. Чем все это закончится? Что мне делать? Я потерян навсегда». Антон Лавей, он поклонялся сатане. На смертном одре он сказал: о Боже, что я наделал? Что-то очень неправильное. Что-то очень неправильное». Молодые люди, о чем вы думаете? Этому миру и дьяволу, Богу этого мира, нужен ваш разум. Он хочет, чтобы вы думали, что религия ваших родителей ужасна. Это скучно. О, христианство! Но знаете, в чем правда? Есть слава, которая поразит вас до глубины души.